я рисовала волны, и я думала, вот здесь крупные волны, да, а вот здесь они какие-то странные. Почему они вот здесь такие мелкие? И до меня дошло, что это же биение сердца. Это вот у нее от груди идут вот эти вот мелкие волночки, биение ее сердца. И вот это вот отражение, я с таким, вот я очень внимательно рисовала вот это отражение, потому что здесь вот эта тень, вот это отражалась, вот вся вот эта вот душевная, вот эти искания, вот как будто в этом ее отражении, вот этих переливов. Все вот это. Ну, то есть я начала уже рисовать картины с каким-то более таким... Но я поняла, что это, как, это сейчас я узнала, что есть такое направление космизм, да, когда ты видишь вот это вот Мгм. нечто большее, чем просто натура, да. А Красиво. изначально я хотела, да, хотела сделать, я здесь сделала справа просто белую полосу, я думала, что она